Ми телеведучий, редактор телебачення Сергій Єременко і режисер телебачення Олександра Рубан Кляйомся. Клянемся сделать что-нибудь очень неожиданное, если наша команда Кривого Рога победит. Сейчас мы находимся вот буквально 5 минут до начала Майданса. 20-25. Последний день, суперфинал. Мы уже со всеми поговорили, мы уже пишем, как бы, к сожалению, вы увидите результаты, а мы пишем вот сейчас, понимаете, немножко давайте вернемся назад, телевидение может это сделать. Мы сейчас, клятвенно обещаем, если... Если мы победим, мы с Александром возьмем уроки у справжнього, нормального, адекватного хореографа. У Ну да, які навчать нас е, танцювати танго, і ми з Олександрою цей танець обов'язково виконаємо е, біля квіткового годинника, який навпроти е, міськвиконкому, дату і час е, нашого флешмоба. дуэтного флешмобу мы да. поведомим ниша Честно клянемся, мы долго думали, что же такое сделать, вот если наши ребята победят. Потому что мы на самом деле очень волнуемся и очень хотим, чтобы они стали лучше среди лучших, потому что они достойны. Мы назовем это Криворожская танго. Да. Вы услышите и узнаете об этом. Естественно, по, по, крайней мере, в интернете вы сможете найти информацию. А об этом. Dancery, мы обязательно и да. запросим подивитися на цей... И вы, как, никто, вы, как никто другой, сможете посмотреть, на что способны режиссер и ведущий э, всяческих программ не побоюсь этого слова телеканал Рудана э, действительно тряхнем мы там чем у нас есть поэтому... нет а у нас есть чем тряхнуть ну в общем тряхнем. мы да смотрите и ждите наших достижений в эфире